Привет, друзья! Сегодня снова четверг, и с вами я, Анастасия Кустова, и мы продолжаем с вами 5-й сезон лекций «Невредные советы», в которых я делюсь с вами знаниями о современном искусстве, о пути художника и, в общем-то, о развитии. Так что очень будет интересно сегодня. Всем привет! Сразу скажите, как меня слышно, видно. Так что у меня тут все раскачивается, как всегда. Все ли хорошо? Вот, рада вас видеть. Я сразу скажу, я немножко подболела. Вот, поэтому, возможно, я буду отвлекаться. Вот, и у меня легкий такой насморк. Но я надеюсь, что все пройдет сегодня хорошо. Вот, Леночка, да, добрый день, все хорошо, отлично, отлично, это самое главное, вот, что меня слышно и видно. Вот, поэтому, возможно, сегодня будет не так энергично, но я постараюсь. Вот, в общем-то, вирусы ходят, все мы болеем, да, все происходит, да, Оля, добрый вечер, у вас вечер, да, вот, здравствуйте всем, да, привет, всем привет. Всем привет. Не всем успеваю махать, но всем вот так вот виртуально, конечно же, большой привет. Друзья, те, кто будут смотреть это видео уже в записи на YouTube-канале, в описании к видео вы можете найти ссылку на бесплатную свободную группу, в которой участники делятся своими результатами, наработками ДЗ по этому бесплатному курсу. Вот. Поэтому вообще я хочу с этого начать. Я буду немножко попивать чай периодически, потому что горло сохнет. Вообще хочу начать с того, что ваша обратная связь, она очень важна. И вот во время просмотра ДЗ, просмотра каких-то моментов, собственно, у меня, знаете, такие тоже очень-очень много чувств стало возникать. Мы вообще в прошлый раз с вами на прошлой лекции разбирали чувства и как этот чувственный аспект влияет на зрителя картин, да, не только картин. Ну, мы сначала разбирали с вами живопись, сегодня пойдем дальше. Собственно, насколько этот чувственный аспект важен. Да, и я столкнулась, собственно, с такими важными моментами, потому что их несколько, сейчас поговорим о них. Во-первых, многие пишут, что да, я понимаю, что какие-то чувства, и мы смотрю таблицу с чувствами, но у меня чувства заблокированы, мне сложно, у меня это вызывает, там, не знаю, конфликт, агрессию и так далее. Значит, надо отложить. Если никогда, пожалуйста, не делайте, во-первых, это скорее игра. Да? Я здесь не провожу какой-то психологический, там, сложный контакт. Я через картины просто зову вас проанализировать и подумать. Вот я испытываю здесь радость, здесь, там, не знаю, скуку, огорчение, грусть и так далее. Если вы чувствуете, что у вас какой-то сейчас затык, вы не можете, вам это болезненно, пожалуйста, не идите в это. К сожалению, общество почему-то очень много, да, вот этого стереотипа, что если кто-то сказал, то надо идти туда, мне больно, плохо, я буду себя мучить, буду насиловать и так далее. Это вообще не про любовь к себе. Наши эфиры про любовь к искусству, про любовь к себе, как художнику внутри этого искусства. Это очень важно. Поэтому, hello from Texas, hello from Moscow. Thank you. Yeah, hope one day I will make it in English. I really hope. Yeah, thank you so much for your attention. Да. Вот, поэтому, друзья, это первый момент. То есть чувствуете что-то не так, отложите. Эти видео, они в записи, вы можете к ним потом вернуться, посмотреть. Вообще самое главное – это отслеживать. Это и есть тоже отслеживание какого-то чувства, что вот это чувства помогают нам творить. Разные чувства. И your voice is very nice, thank you. Разные чувства. Вот. Но и еще второй момент, он очень важный, вот как раз про разные чувства, что все думают, что вот все вокруг испытывают только радость.
Это соцсети создали вот это ощущение, что только много, что все вокруг радуются, и мы сидим и чувствуем, что с нами что-то не так. Что вот там все радуются, все куда-то бегают, все эффективность и так далее, но с нами что-то не так. Это очень большое заблуждение, и мне очень жаль, что мало об этом говорят, но сейчас, кстати, это в тему нашего урока, одним из направлений современности является новая искренность. Это как раз про то, чтобы... Это тоже современное искусство, про то, чтобы перестать врать, грубо говоря, на камеру, делать вот эту идеальную идеальность, а рассказывать чуть больше правды. Вот, поэтому мы, возможно, сегодня или в следующих занятиях коснемся этого вопроса. Это очень интересно. Но это один из аспектов этого направления, не целого. И на самом деле, я вам скажу так, большая часть моих знакомых, моих друзей, я в том числе, испытывают в последние месяцы, особенно полгода, последние очень тяжелые, испытывают разные эмоции. Иногда мне хочется плакать, и я плачу. И несколько дней это происходит. Потом я нахожу в себе силы идти дальше и так далее. То есть я испытываю одновременно сложный спектр чувств от грусти, сожаления, отчаяния и всего-всего-всего, потому что существует жизнь, в последнее время она действительно нелегкая. И здесь, понимаете, нету такого вопроса, что, в общем-то, с нами все в порядке, скажем так. Что с нами все в порядке, что мы испытываем разные чувства. И в прошлой лекции мы как раз с вами посмотрели, что вообще люди во все времена испытывали разные чувства. Да? И очень это все тесно связано не просто с, так скажем, с ощущениями. Это очень связано с историей. Это связано с тем, что происходило в мире. Как пример, и в сегодняшней лекции его не будет, но я бы очень хотела, чтобы вы тоже об этом подумали, как раз период, когда создавал Малевич «Черный квадрат». В это время мне очень понравилась выставка, которая как раз была в Третьяковской галерее на Крымском валу много лет назад, и она называлась 1917. И там, собственно, были представлены все художники этого периода. И там очень четко было понятно, насколько то, что они создавали, было связано с эпохой. И было связано с эпохой перестройки, войны, сложностей и так далее и тому подобное. Собственно, я и хочу сказать, что любые ваши чувства, это нормально их испытывать. Чтобы их испытывать более органично, для этого мы с вами завели секретный блокнот. Вот когда я чувствую, что меня прям накрывает и сейчас разорвет, я иду и сажусь, пишу. Почему? И поверьте, очень сильно отпускает. На первых порах, естественно, если это глобальная проблема, то я рекомендую идти к специалисту по этому вопросу. Но мы сейчас говорим про использование чувств и эмоций ваших в искусстве, да? В творчестве, куда мы можем перенаправить. По сути, творчество – это один из хороших таких лекарей, направляющих, где действительно и зрителю нужны эмоции, которые вы испытываете, и чувства. И вы можете благодаря тому, что вы испытываете, наполнить свое творчество. То есть это такой, скажем, терапевтический способ проживания. Поэтому мы вот здесь об этом и говорим. Это вот такой первый момент. Второй, который мне хотелось сказать еще говорящей головой, до того, как я сейчас переверну на основную лекцию, это то, что мне вообще не хочется, это мое личное мнение, я все время делаю эти оговорки, создавать и увеличивать это ощущение конфликта между современным искусством и академическим искусством. Безусловно, мне кажется, что если, что многим нравится жить в состоянии конфликта, я не очень люблю это, и для меня это действительно, эти лекции, это возможность показать вам, что можно любить и Шишкина, и Ротко одновременно, что можно любить совершенно разные, Айвазовского и кого-нибудь современные, художники в плане, перформансов Марины Абрамович и так далее. То есть можно абсолютно разные вещи сочетать, так как еда, например, я очень люблю борщ, но я одновременно могу любить борщ, торт Наполеон и устрицы. И мне не жирно, и
или икру, да, это все разные продукты, и это совершенно разные контексты, и иногда это что-то более дешевое, иногда это что-то более дорогое, иногда это, не знаю, там, модное, не модное и так далее. В общем-то и целом, как любить, так и не любить, можно, и вас никто не заставит это сделать. Но если вы чувствуете, потому что я столкнулась с этим во время как раз курса и домашних заданий, что мне пишут, что ну вот я люблю Шишкина, поэтому я вот, или там я люблю там кого-то, ну это Репина, грубо говоря, и я вот дальше, поэтому я как будто бы боюсь полюбить современное искусство, что вроде как если я полюблю что-то в современности, то я этих предам. Нет. Вот, можно любить и это, и это. Вообще, скажем так, если вам нравится, вообще не обязательно, чтобы вам нравилось все из там, творчества одного художника. Моим вообще развитием культурных таких... моим культурным развитием, так скажем, простите, я сегодня уже с голосом, занималась моя мама, моя бабушка и всю мою жизнь, и я помню в детстве, во-первых, я очень много читала, очень много, и я взяла книжку, я помню тогда, Эдуарда Межелайтиса и прочитала стихотворение, и потом подошла к маме и говорю: мам, ты знаешь, вот из всей книжки мне понравилось только одно стихотворение. И со мной что-то не так? Ну, это нормальные вопросы ребенка, а не взрослого, конечно. Вот. Хотя мы в взрослом возрасте себе часто задаем что-то подобное, не пройдя. Ну, это такой же риторический вопрос. Итак, и мне мама говорит: ты знаешь, если тебе понравилось хоть одно из творчества, значит, это уже стоило читать. И вот я стараюсь отталкиваться от этого. Я не обязана любить все творчество какого-то художника. Как, например, вы не обязаны, ну, вообще, да, любить там мое творчество. А может, из него нравится одна картина, может, не нравится ничего. И это нормально. Мы находим свое. Это очень важно, находить свое. Вы можете найти здесь 3 произведения, которые вам нравятся, здесь 2, здесь, отсюда черпать, отсюда. Вы... От того, что вы любите много, вы только обогащаетесь. По сути, особенно в творчестве. Потому что у нас как будто такая, знаете, анкета для взрослых в детстве, когда: а какой цвет твой любимый? Надо выбрать только один. А какой фильм твой любимый? Надо выбрать только один. И мы как будто бы вот эту схему переносим во взрослое состояние, где мы такие: да, надо что-то одно выбрать. Нет, совершенно не обязательно. Ваш вкус художественный и творческий может быть очень обширный. Вы можете, как мы с вами говорили, о пище для тела, да, и пище духовной. Вот и духовная пища у вас может быть совершенно разнообразна. И это нормально. Вот. Поэтому это важный такой аспект, от которого мы оттолкнемся, еще о нем поговорим. И сейчас я переключаюсь на уже интересную лекцию. Будем много писать, много читать, много смотреть. Так, подождите только меня с переключением. Если у вас какие-то вопросы возникают или что-то еще, обязательно пишите, потому что когда живо, я хотя бы вижу, что меня слышат. Потому что это тоже важно. Да, любому человеку важно говорить не в пустоту, если он выходит. Я-то это уже знаю, то, что я вам рассказываю, да? Вот это важный момент. Так, сейчас еще чуть-чуть. Может быть, чуть-чуть пониже. Главное, чтобы все не рухнуло. Ну что ж. Сегодня солнышко в Москве, и мы с вами постепенно приступим. Так, не спеша, немножко. Знаю, что те, кто смотрит в прямом эфире, всем хочется часто побыстрее, побыстрее, побыстрее. Но у нас такое содержательное погружение. Итак, мы с вами давайте посмотрим на ту схему, на которой мы остановились в прошлый раз. Я хочу еще раз пояснить. Вот здесь, наверное, даже не совсем правильно сказать рынок, да, я бы хотела скорее написать среда, потому что все-таки арт-рынок – это там, где есть такие герои, как коллекционеры. Это несколько уже связано с продажами. Давайте мы здесь оставим среда слово. Вот, некая художественная среда. Да, потому что мы о рынке будем говорить чуть позже, и у нас еще этот фокус сузится немножко. Значит, мы с вами говорили в прошлой серии о вот этих вот картинах. Вообще, про что эта схема?
она не имеет временного промежутка, да, скажем так. То есть нам кажется, не все поняли, и поэтому я поясню еще раз, что, скажем так, эта сфера, это так, как происходит, так, как мы видим вне контекста, например, временной шкалы. Потому что нету такого, что там, например, до XIV века у нас было академическое искусство, а после этого стало современное. Нет. Скажем так, во все времена, то есть если мы возьмем там, последние века, скажем так, да, то всегда присутствовал пласт академического искусства, его изучали, его преподавали, и были художники, которые работали только в этом направлении, где более-менее, да, где использовался именно мимезис, да, то есть это действительность, то есть рисовали действительность. И был пласт современного искусства, да, давайте вот как раз, и это современное искусство в каждый период времени было разными течениями. Было разное, да? Давайте здесь как раз просто для себя, и мы не будем раскрывать это настолько подробно. Это отдельная сфера, которую можно еще циклом из большого количества лекций раскрыть. Просто для себя пометим, да, это у нас, например, импрессионизм, кубизм. Я сейчас не в порядке, сюрреализм, тоже не во временном порядке. Фавизм, поп-арт, неоарт, неореализм. Собственно, сюда можно неореализм. Абстракционизм. Экспрессионизм. И другие течения. Да? И, скажем так, эти все течения рождались на острие определенных эпох. И они поэтому являлись новыми, потому что они выходили, да, большая часть художников, работающих в этих направлениях, также начинала с академического искусства. Если мы посмотрим на Пикассо, он очень хороший пример, когда начало его творчества в более академическом искусстве, и дальше, да, идя уже в кубизм, он, собственно, развивал как раз современные течения. И вот тут сразу, да, возникает вопрос, а чем вот это вот современное искусство, где этот переходный период отличается от академического? Тут сразу скажу, споров очень много, все там идоры. И будут мнения совершенно разные. Поэтому мое мнение не является истиной в последней инстанции. Да? Я делаю дисклеймер. Это определенные выводы за счет большого опыта в этой сфере, в изучении этой сферы. Но мы сюда с вами будем добавлять определенные моменты, вот сюда, что же вот нам поможет отличить академическое искусство от современного? Потому что есть такое понимание, вот я сегодня рисую, значит, все это современное. Это не совсем так. Вы можете сегодня рисовать пейзаж, и это будет академическое искусство, скорее. Современное искусство, как правило, давайте мы даже, может быть, жирненький возьмем маркер. Скажем так, подчеркивает время, отражает проблемы и течения. Этого времени, да, этого времени. То есть, по сути, существует в определенном контексте. Это сложно, поэтому так много слов. Одним словом не скажешь.
Да, что такое, да, у нас современное искусство. Вот, по сути, если мы посмотрим, и здесь очень хорошо можно определить, если я посмотрю на классический пейзаж, классического академического искусства, то я иногда и не смогу сказать, оно в 17 веке, там, не знаю, в 18, 19, 20, ну, конечно, отличу по материалам, но, скажем так, тематика мимезиса, она будет, и академическое искусство тоже развивается, но не так быстро. Современное искусство – это то, что на острие времени, то, что подчеркивает и отражает проблемы, существующие в конкретный момент времени. Как я уже сегодня говорила, если это там 1917 год, да, то у нас как бы как раз такой переломный момент. Ну, вот здесь, кстати, авангард еще. Да, русский тоже. Вообще определенные течения, они созревали на определенный момент времени, когда кто смотрел мой 4-й сезон, и я рекомендую его посмотреть, там мы изучали архитектурные и другие направления. И вот в архитектуре, например, также есть модерн. Модерн, да, это у нас конец 19-го, начало 20 века. И, собственно, это направление, модерн, оно же распространялось не только на архитектуру, да, мы знаем многие здания в стиле модерн, и также можем вспомнить Альфонса Муху, например, да, самого известного, так скажем, художника в стиле модерн, украшения, одежду. Поэтому определенные течения, да, они заполняют все сферы жизни, и они тоже связаны с историческими определенными периодами. Какие-то существуют либо только в архитектуре, либо только в живописи и скульптуре, например, да, то есть вот в разных, какие-то более глобальные. Давайте мы еще сюда, наверное, вернемся, я здесь оставлю, и немножко пойдем дальше. То есть мы с вами... Так. Сейчас такой легкий перерыв на минуточку. Пока никаких вопросов нету. Ну, хорошо. Значит, собственно, мы понимаем, что в определенный период времени современное искусство, ну, скажем так, импрессионисты были современным искусством. Поэтому в тот период, да, когда были импрессионисты у нас, и одновременно существовало академическое искусство, которое существует сейчас. Поэтому импрессионистов не принимали на салонах. Поэтому первая картина «Завтрак на траве» Мане, она была настолько непривычная, потому что вы можете про эту картину прочитать и увидеть, насколько были сломаны определенные стандарты классического академического искусства. Тем не менее, хотя она была достаточно реалистичной. И вот эти вот переходы, когда ломаются какие-то моменты, они ломаются и в культуре. То есть там на этой картине вы можете увидеть, я ее не подготовила сейчас, это из моей головы, просто очень сейчас свеже и актуально. Вы можете увидеть, что, да, у нас, так скажем, такая куртизанка сидит с мужчинами. И это как раз период, когда, да, женщины... Еще было неуместно это, но уже все понимали, что немножко роль меняется, немножко меняются социальные роли. И вот эти вот все моменты, они подчеркивались на полотнах. Поэтому так и бомбила общественность. Поэтому так и вообще все это происходило. Потому что, о боже, что вы тут вообще... Поэтому не стоит забывать, что современного искусства в каждый период времени это разные течения. Да? В свое время это... импрессионизм, как мы говорили, экспрессионизм, абстракционизм и так далее. То есть все течения, которые немного чем-то ломают, скажем так, определенные рамки, да, выходят за рамки, давайте так, не ломают, выходят за рамки академического искусства и, как мы уже с вами сказали, подчеркивают определенный момент времени, но мы еще к этому вернемся. Я не буду сюда прописывать ломают рамки, ну, потому что есть те, кто наоборот даже берет много отсюда, но тем не менее. Значит, и мы с вами идем дальше, да? Как у нас вот эта вот наша шкала? Если в академическом искусстве в основном, да, у нас в любом случае, у нас вот этот пласт чувств, он присутствует на протяжении всего, да, то есть вот этот вот, это чувственный пласт, который, ну, никуда не деть. Если нет эмоций или чувств, то часто смотреть, ну, не настолько интересно вообще работу, и она не цепляет. Безусловно, он может быть меньше, он может быть
быть больше, он может быть не открыт, может быть чуть там по-разному. Но, тем не менее, он присутствует везде, в искусстве в целом, потому что искусство – это про взаимодействие, это про новый язык, ну, не новый, а, скажем так, язык, который помогает сложные вещи донести зрителю, да, сложные ощущения. Вот. И если мы идем сюда, да, мы уже увидим, что есть определенные историзмы, сюжеты, они тоже есть и в современном часто искусстве, и в академическом. Я не строю точных здесь каких-то градаций, их нету, очень это где-то размыто, но в современном искусстве присутствует смысл, идеи и посыл. Да, это то, что мы не сможем, обойти, когда мы будем говорить об этом. То есть здесь, скажем так, давайте тогда добавим. Ну, простите, что у меня все так вот немножко в блокноте, но этим я тоже вам показываю, что не должно быть идеально для того, чтобы что-то знать или хорошо с этим работать. То есть у нас современное искусство, мы продолжаем, давайте здесь. Современное искусство. Ну, признаки, да, дальше продолжаются. У нас есть, да, какой-то смысл, содержание, идея, посыл. По-разному в разных источниках говорят, но, собственно, каким-то... То есть мы поняли контекст определенный и определенное содержание. То есть мы уже не сможем нарисовать просто что-то как бы подтянуть туда какое-то содержание. Вообще это главенствующие вещи. И здесь хочется сказать, что это содержание, идеи, посыл не рождаются... Они рождаются потому, что... Вот, скажем так. Сложная тема, стараюсь ее объяснить как можно проще, но не всегда, наверное, это получается. Давайте так. Значит, проектная деятельность, да, мы как раз наша тема, и сейчас я хочу об этом поговорить и как раз объяснить, что смысл... прошу прощения уже сегодня, смысл и посыл не происходит из-за каких-то искусственных моментов. Вот представим, у нас есть чувство, да, чувство. Сейчас вы увидите. Мы откроем таблицу чувств, то есть мы вот где-то здесь. Сейчас. Допустим, мы хотим с вами передать какое-то сложное чувство. Или состояние человека, которое вызвано гаммой чувств. Например, ну, это может быть что-то, облегчение, это может быть, не знаю, равнодушие. Ну, вот сейчас просто выпишем разные. И, ну, давайте на них остановимся. То есть вот есть чувства такие, как радость, например, да, мы уже об этом говорили, она состоит из многих аспектов вот здесь, и объяснить ее, представить тот образ, которым вы можете рассказать восторг просто. То есть вот вам нужно, например, чтобы человек понял, что это восторг, и у вас, не знаю, бежит ребенок за там, шариком воздушным. Мы сразу чувствуем, не знаю, собака по полю, восторг. То есть вот эта радость, которая в острой форме. И у нас сразу перед глазами такие понятные сюжеты. Когда перед нами возникают чувства более сложные, да, и мы уже понимаем, что картинка для изображения этих чувств уже более сложная, да, более сложная, не может быть создана простым образом, да. Я специально даю вам домашние задания, такие, чтобы вы поразмыслили, и вы, скорее всего, уже, делая домашнее задание, пришли к этому выводу сами, без меня. Потому что, когда вы по таблице ходили, да, и такие, это я знаю как, это я чувствую как, это я понимаю, и образы определенные, визуальные начинают приходить, и тут мы сталкиваемся, а вот такие сложные, да, состояния.
А я не могу вот его представить уже простой картинкой. И тогда картинка для изображения этих чувств более сложная, да, она часто, да, уже не хватает изобразительных средств. И мы начинаем выходить из одного материала, да, из одного материала в другие. Делаем все, чтобы передать. Ну, здесь я привела чувство, но это может быть смысл, идея. Мы сейчас об этом будем говорить. То есть, когда они становятся более сложными. Ну, например, смысл. Я хочу передать тему одиночества. Вот сегодня уже это поднималось. Одиночество. Ну, вот как я... Если мне задавала вопрос, тут Ольга как раз очень хороший вопрос. Если у меня с восприятием, отождествлением эмоций нет никаких проблем, и вот я их идентифицирую, да, то есть все, идея оформилась, а в ответ что-то банальное и клишированное. И вот мы здесь пойдем, да, вот сложное состояние одиночества, и мы понимаем, что я хочу, например, про это говорить, но банальная слишком картинка, то есть если я просто человека в пустыне оставлю, ну, это уже все всегда делали. И мне не хватает изобразительных средств, возможно, мне нужны другие материалы, другие способы передачи моей идеи, чувства, смысла, посыла. Да, я просто хочу, чтобы вы понимали, откуда вот вообще вот этот вот момент перехода из академического, да, в современное он идет во многом, потому что когда то, что ты закладываешь, оно уже более обширное, чем нежели, возможно, изобразительная картинка, мы сейчас на примерах все рассмотрим, то тогда мы начинаем искать этот путь для того, чтобы показать зрителю это более полно, донести свою мысль, но уже не только через какой-то один прием. И тем самым мы создаем некую проектную деятельность, да, то есть это работа проектами, когда мысль наша, да, посыл, идея, мысль, сложная эмоция раскрывается максимально полно. То есть здесь мы можем понимать, что проект это не равно серия, да? Серия работ, да, серия это, например, серия живописных работ, серия скульптурных работ, это связанные одной тематикой серии. Мы с вами о них говорили в самом первом эфире. А проекты это больше про раскрытие через различные медиумы, да, то есть через различные медиумы. Сейчас, надеюсь, этот момент понятен. Прочитаю комментарии, которые были. Благодарю вас за ваши эфиры, очень много информации. Не обижайтесь на отсутствие вопросов в чате. Я всю неделю веду свою внутреннюю беседу. Это прекрасно. Я вообще не обижаюсь. Почему-то у нас тоже такая очень общественная история, когда все на кого-то должны обижаться почему-то. Если кто-то сказал кому-то нет, то он сразу обиделся. Если кто-то сказал кому-то что-то, то сразу обида. Это очень... слишком очень простое объяснение. Это глупо, как мне кажется. Ну, ладно. Вот. Я вообще ни на кого не обижаюсь. Надо сделать какую-то из ряда вон выходящую вещь, чтобы я обиделась. Вот. Все остальное – это детский сад. Поясните, про какие медиумы вы говорите. Вот сейчас мы и идем. Что такое медиумы? Да? Медиумы. Это вообще все, что угодно может быть. Медиумы, да, это у нас может быть, начиная от... сейчас мы с вами простые вещи, но начиная, да, допустим, если живописные медиумы,
живописные, то это там акрил, масло, там спиртовые чернила, там уголь, акварель. Ну, вы можете сами продолжить. Маркеры. Вы продолжите этот список. Что такое, значит, скульптурные медиумы? Турные медиумы. Это у нас глина, да? Ну, тут может быть пластилин. Вообще можно же всем чем угодно. Гипс, фарфор. Дальше есть у нас, допустим, аудиальные медиумы. То есть это совершенно разные, то есть направления, не только скульптурные и живописные. Мы сейчас об этом с вами поговорим. То есть это различные способы, так скажем, материалы, да, различные материалы для создания какого-то объекта. Вот так будет понятнее, да. И это просто как примеры. Так вот. И сейчас мы идем к такому важному, из чего у нас, да, состоит, из каких направлений состоит современное искусство. Сейчас мы с вами говорим о в целом современном искусстве в разных периодах времени. Да? Ну, и сейчас будет понятно. Потом мы перейдем только к современному искусству там, 20 века, к примеру. Но пока так. Значит, и мы с вами уже понимаем, что у нас что есть. Давайте так. Мы уже говорили с вами на протяжении этих лекций. Живопись. Да? Живопись. Дальше. Скульптура. Дальше. Инсталляция. Дальше. Перформанс. Перформанс или перформанс. Тут тоже есть разные интерпретации. Значит, я дальше продолжу этот список. Но разбирать мы с вами будем первые 4. Значит, дальше у нас есть аудио. Видео-арт, стрит-арт. Разделяют на 2, но я объединю здесь граффити. Вообще это немного разные вещи. Ну, не немного, но разные. Значит, медиа. Это тоже является у нас. Ленд-арт. Боди-арт даже. Тут, знаете, там столько... Фотографию, забыла про нее сразу. Теперь у нас цифровое искусство. Есть еще такие направления, как эковенция. Это когда экологическая повестка. И так далее, и другие. Я сразу здесь говорю, я все не буду перечислять. Их очень-очень много. Это все является направлениями, да, современного искусства вот здесь. То есть это то, что помогает нам передать сложные, какие-то более сложные смыслы. Мы будем с вами говорить о вот этих направлениях. Потому что, не знаю, ну, как бы, здесь есть свои сложности в каждом из них. Я думаю, вы сможете их изучить и самостоятельно. Но без первых базовых 4, ну, сложно. Сложно. То есть, что у нас? Смыслы, да, современное искусство – это смыслы, содержание, идея, посыл. Да? Скажем так, очень часто, не всегда, но часто, это использование различных медиумов, и способов, скажем так, для передачи своей более сложной идеи. То есть современное искусство родилось в тот момент, скажем так, да, ну, грубо говоря, это очень грубо, но, то есть современное искусство, там, ну, родилось, давайте, да, началось
тот момент, когда классических академических приемов для передачи сложных чувств, я опять же говорю, идей, посылов стало мало. Ну, кому-то стало мало, да? Какому-то художнику стало мало. Вот он просто чувствует, что он больше вот не может за счет, допустим, понятного изображения передать вот то, что он ощущает. То есть ему нужно что-то еще. Вот я хочу эту тему расширить. Я не могу это донести. Мы сейчас на примерах это прям просмотрим. Это очень интересно. Но когда все, мы выходим за рамки, то есть выход за рамки традиционного, да, то есть вот мы выходим, и все, и тогда начинается, мы для своих этих поисков начинаем искать способы, как мне передать это через... И вот первые, да, поиски, вот мы постепенно с вами сейчас как раз и пройдем на примерах. Я чувствую себя в институте, прекрасное чувство. Ну, мы все учимся. Если мы перестаем учиться, все, у нас мозг засыхает. Сейчас, надеюсь, ну, это шутка, конечно, но не шутка. Вот теперь я вам подготовила очень интересных художников, и мы как раз немножко в них погрузимся. Надо мне отдельный листик. Я хочу, чтобы вот это здесь осталось, чтобы мы видели на экране это. Сейчас я вот так сделаю, чтобы мне было... Чтобы мы вот это все видели. Вот. И мы постепенно перейдем как раз к примерам. У меня тут есть шпаргалочка, конечно же, небольшая. Вот. Чтобы мне не забыть все сказать, что я хочу сказать. Значит, и первым этапом, скажем так, у художников, как мы сегодня уже вспоминали импрессионистов, и я хочу вспомнить Эдгар Дега, да, то есть у нас Дега, Энгар, и его скульптуры, да, скульптуры. То есть многие из вас уже, когда начали на первом, на втором задании изучать глубже художников, увидели, что художники-то, оказывается, не только живописью увлекались, да, а увлекались совершенно разными направлениями. И вот здесь мы можем посмотреть, я просто как примеры, это, собственно, скульптуры Дега. И это 1881 года. На самом деле могу сказать, что да, большая часть его скульптур была сделана из пластилина. Из пластилина. Там использовались какие-то палки. Даже есть исследования, может быть, поделюсь им, когда просветили как раз скульптуру «Маленькая танцовщица», и увидели там, насколько все это из каких-то кусочков чего-то состояло. И глина, пластилин, воск, все, что использовал Дега. Только уже в 20-х годах перевели его картины, перевели его скульптуры в более твердый материал. Здесь бронза, медь, ну, бронза в основном. Вот. И стали тиражировать, за счет этого оказалось целых 28 вот таких скульптур, но это уже совсем другая история. То есть мы понимаем, что и Дега, а что исследовал Дега? А Дега исследовал движение. Вообще, если вы почитаете, то есть тема его исследования – движение. Мы вот здесь будем писать художников и четко так немножко для себя определять, а что же они исследовали. И вот это движение, различное движение, оно только в живопись не укладывалось, да, то есть хотелось, чтобы передать это, исследовать еще и скульптуру, то есть движение в скульптуре. И поэтому это всадники, это такие тонкие, ну, собственно, мы все знаем, что балерин Дега рисовал, и поэтому это движение исследовалось им уже через скульптуру, да. Далее мы сейчас пойдем, и здесь у нас, ну, конечно же, Пикассо. Вообще хочу, чтобы вы Пикассо посмотрели более подробно и про его творчество, но кто не знает вдруг. И здесь мы видим керамику, да, вот тоже керамика, ну,
Керамика. И надо сказать, что если картины Пикассо принимались в его время даже, да, хотя это уже очень современное время, сложно, то керамика принималась гораздо легче, несмотря на то, что он, скажем так, те же самые темы в керамике исследовал. И какие же темы исследовал? Это не мои фантазии, это можно найти в свободных источниках. Значит, темы, которые исследовал Пикассо, это художник и модель, и мифология, и женские образы. Вот вы посмотрите, да, и это, ну, да, это, здесь уже, наверное, 1950-е, 70-е, тут прям вот совсем. Вот, значит, художник и модель, мифология и женские образы. Вы посмотрите, насколько сложные темы, да, в исследовании, у каждого художника присутствовали. То есть не просто красивое возникает у зрителя только из-за незнания художественной культуры, из-за незнания исторического контекста, из-за незнания. Вот. Поэтому через различные скульптуры, так скажем, композиции керамические, он изучал эту тему, то есть очень много женских образов различных. И то есть вы видите, какая форма. Тут вот форма такая, да, у нас голова, возможно, вот такая. То есть форма, работа с формой. Дальше у нас будет один из любимых тоже художников, так как мы с вами, да, ходим туда-сюда между... я не стараюсь представлять не только европейских художников. Врубель. И если кто не знал, то Врубель тоже увлекался керамикой. Причем эта керамика уже, мне кажется, даже больше скульптурные композиции и инсталляция, потому что инсталляция, по сути, это композиция из предметов, которые особым образом расположены в пространстве. Мы с вами еще дальше о ней поговорим, но, по сути, когда мы видим что-то большое, это вполне может быть инсталляция, да. И вот здесь вот керамика и, собственно, модерн, да. И что у нас изучал Врубель, да? Он у нас изучал народный эпос, мифы. Вообще, если почитать, то... Его завораживали драгоценные камни, использование различных этих цветов в скульптурах, именно вот в народных мотивах. И мы можем посмотреть, это, собственно, керамика Врубеля, в которой он также, да, здесь, это, по-моему, Микула Селянович и Вольга. То есть вот такой камин, сделанный... Врубелем. То есть он понимал, что его творчество больше, чем только живопись. То есть только чем живописное. И в этом направлении он начал щупать другие медиумы. И через них раскрывать свои идеи и работы с образами мифологии, которые пронизывают все его творчество. Это глубокое изучение темы. Собственно, демон. Демон в скульптуре. Также мы знаем и эту мозаику, находящуюся в Москве. Это по произведению Эдмона Ростана «Принцесса Греза». Вот. И он, собственно, Врубель сделал это самостоятельно. Представляете, какие масштабы творчества, да? И они не завязаны. Почему? Это уже выход из академического такого простого, хотя здесь много академического. Но мы с вами двигаемся, да? Мы смотрим разные сейчас эпохи, просто смотрим, что уже вот это вот. Хотя на самом деле, то есть со мной сейчас могут многие поспорить, что в академическом-то нам много говорят о том, чтобы соединять, и в проектах мы тоже работаем. Абсолютно верно. Просто когда эти проекты в рамках более понятных для большинства зрителей идей, то здесь мы останавливаемся на таком более академическом. Когда мы начинаем идти в какие-то такие сложно сочиненные идеи, которые часто, или сложные чувства, которые непонятны всем, то да, тут часто уже вот этот вот. Поэтому именно здесь, да, есть такой период, в котором пересекаются эти элементы, пересекаются. Идем дальше. Так,
Вам интересно? Сердечки отправьте. Вот. Итак, идем дальше. Да, ну, собственно, Врубель, это, кстати, в Абрамцево, всем рекомендую туда съездить, такая скамья даже, да, вот скамья, которую Врубель создал. И дальше мы с вами уже идем в... Если здесь мы говорили с вами, да, про скульптуру, да, вот это вот у нас, давайте, ну, скажем так, про 1 мы говорили в другой главе, 2, 3, 4, так их пронумеруем, то есть вот здесь у нас 2. Это просто примеры, но скульптура, скажем так, скульптура используется художниками всегда, повсеместно, и до сих пор, и это действительно очень актуальный медиум, такой второй по значимости, который идет после живописи, если мы раскрываем, то есть очень много людей, ну, художников не хочет работать с плоскостными изображениями, хочет работать с объемом. Чувствуют, что через объемные формы они могут больше рассказать, больше донести. Спасибо, очень интересно. Вот. Спасибо, друзья. Вот. И дальше, получается, мы с вами идем к инсталляции. И здесь у нас будет такой художник. Записывайте. Здесь уже, я думаю, что если этих художников вы знали хорошо, то дальше будут очень много тех, кого вы не знаете. Но хорошо, если узнаете после эфира. Дональд Джад. Собственно, этот художник, такая небольшая ремарка, вступление, это 20 век у нас, конечно же, и он начинал вообще также, если вы почитаете его историю, с такого классического образования и занимался дизайном. Потом он даже закончил получил философское образование, да, и, в общем-то, двигался в абстракцию, в абстрактный экспрессионизм у него был, и экспериментировал с формами. И в конце, собственно, он уже пришел вот к таким формам, возможно, да, и он основоположник минимализма. Минимализм, да, что его отличает? И, собственно, как раз инсталляция, да, инсталляция. Просто он такой очень важный представитель этого направления. Да? Что это такое у нас? Это композиция из предметов особым образом расположенных в пространстве. Иногда они подчеркивают совместимость, иногда подчеркивают несовместимость расположения их в пространстве. То есть суть в том, что Дональд Джад изучал объем и форму, ну, по сути, влияние этого на человека, потому что он вышел из дизайна. Вот тут, опять же, нужно знать контекст. И мы с вами вначале говорили о том, что контекст для искусства важен. Это как раз начало 20 века, влияние различных образов на... И у Джада вот такие композиции, кстати, это его квартира специально сохранила. Он вот в таком минимализме представлял свои работы. Расстояние между каждым из блоков равно ширине блока. И вот здесь... То есть мы понимаем, что начало 20 века – это дизайн интерьера, в том числе тесно связанный с искусством, когда предметы дизайна становятся часто предметами искусства. То есть даже вот для нас, мы уж такие смотрим, обычно, знаете, мне сейчас скажет кто-нибудь, что «Ой, я на это смотрю, но это шикея». Ну, да, но только это начало 20 века, и откуда-то это какие-то вот эти элементы, которые сейчас для нас обычные, которые сейчас для нас являются повседневными, они тоже были придуманы, и это такое в контексте времени столкновение между дизайном и искусством. То есть создание за счет предметов дизайна вот такого минималистичного искусства, которые могут стать частью интерьера. У него есть... Так, сейчас. Я, по-моему, не сохранила. Падающий... Вообще, очень интересно почитать его манифест. У него есть манифест, специфику. Если вы хотите, да?
Specific Object, манифест. Вообще хочу сказать, что большая часть этих людей, мы сюда можем добавить вот здесь еще 0, да, вот такую, это обязательно какие-то литературные произведения. Почему я так добавляю? Потому что большая часть художников описывала свои практики, описывала свои теории, описывала свои мысли. И то, что мы сейчас с вами делаем, это то, что делали во все века, там писали, формулировали. И вы можете почти у каждого найти его очерки, найти его там манифесты, какие-то литературные работы. И вот это прям очень интересно. И там как раз описана большая часть творчества именно с точки зрения взгляда художника. Есть у него тоже такие интересные произведения, по-моему, «Не сохранила падение», когда несколько кубов стоит друг на друга, и при определенном ракурсе есть ощущение, что они двигаются. То есть вот эта работа между дизайном и скульптурой. Я сейчас буду вам показывать разное, да? Прям разное, сильно. Так... Здесь у нас Ротко. Так, сейчас мы немножко мы... Прошу прощения, секунду. Почему я его сюда, собственно, добавила? Потому что... Давайте его здесь добавим, но Марк Ротко. Безусловно, скажем так, что Ротко работал с живописью во многом, да, но вот это именно его работа над церковью является такой инсталляцией большой, потому что он работал не только над самими картинами, которые располагаются. В общем, расскажу сначала историческую справку. Пусть здесь останется. Собственно, в семейство, сейчас вот здесь я записала себе, Джон и Доминик де Менин. Вы можете прочитать это также в свободном доступе. В 1965 году решили создать церковь для всех религий. Там, где любой человек мог бы пообщаться с Богом, да, скажем так, вне конфессиональную. И предложили эту идею Марку Ротко, чтобы он создал картины. Я думаю, что вы знаете картины Ротко. Вообще он исследовал воздействие цвета на эмоциональное состояние. Воздействие цвета на эмоциональное состояние. Вот у него такое исследование, да? И... он согласился на эту идею, причем он вот в этой большой, так скажем, инсталляции, потому что здесь много, он влиял, да, на геометрию даже церкви, для того, чтобы свои картины разместить, и они максимально влияли. Там 7 черных полотен и 7 фиолетовых. Вот в оригинале цвета. Он хотел создать такую атмосферу, да, чтобы человек погрузился в определенное эмоциональное состояние связи с чем-то, скажем так, с Богом, да. Вот. Поэтому вы можете про эту серию прочитать отдельно. В целом, то есть вы посмотрите, насколько масштабными могут быть проекты художников, когда это не просто картина, это целая концепция и даже церковь, как философия, такой веры нового времени для всех, через искусство. Да, про Ротко я сегодня смотрела, круто как. Ротко вообще, это отдельный, это один из моих любимых художников. Собственно, это направление очень... очень для меня эмоционально интересное. Вообще хочу сказать, что не все, почему не все могут смотреть на современное искусство, потому что часто мы не понимаем, непонимание вызывает страх, и страх вызывает агрессию. Все.
Это вот как бы, давайте даже просто это запишем. Мне кажется, это важно, да? Важный такой ответ на вопрос, почему современное искусство отталкивает, да, отталкивает, вызывает, не всегда вызывает агрессию. Очень часто. Есть просто инстинкты человека, которые мы не можем очень часто, потому что да, мы не понимаем. Непонимание, да, вот это вот, вызывает страх. Подсознательно это просто определенные этапы. И страх вызывает агрессию. Ну, мы все знаем, что если что-то непонятное, оно как бы небезопасное, да, то есть непонятное, небезопасное, значит, страшная агрессия, самое просто легкое качество. То есть разобраться и понять гораздо сложнее, но вот легкое по поверхности, лежащее, давайте так, не легкое, лежащее на поверхности чувств. И вот часто этот вопрос решается только тем, что нужно вот сюда, да, то есть нужно просто узнать. Когда мы узнаем, про что это, оно перестает нас так пугать и перестает вызывать такую антипатию. А если продолжает, то тогда уже покопаться глубже в эмоциях, что конкретно. И это уже будет исследование. Но вы, по крайней мере, первичный страх точно уйдет. То есть часто он просто в том, что человек такой, я не понимаю, что это, они что-то там насоорудили, что-то такое странное. Я не потрачу ни одной своей минуты, чтобы прочитать, про что это. Ну, потому что, и все. И оттолкну, потому что это безопаснее. Быстро оттолкнуть, вместо того, чтобы разбираться. Ну, по сути, когда вы узнаете, оказывается, что не все-то там страшно, не все-то там плохое, и вообще не про плохое, да. Мне просто писали, что вот картины Ротко часто там вызывают что-то там негативное, и человек даже не всегда может объяснить, почему, потому что, про Ротко он ничего не знает, да, например, про его концепцию не знает. Вот, и вот тут вот как раз этот самый момент узнать, узнайте, прочитайте, возможно, вы другими глазами на это посмотрите. Идем дальше. Так, давайте следующий возьмем листик. Буду писать на этой стороне. То есть, да, мы с вами дальше, вот это у нас инсталляции. И еще один представитель инсталляции. И здесь это, скажем так, опять же, инсталляция или ленд-арт. Вообще выделяют в отдельное течение, вы уже поняли, но я бы хотела, чтобы вы посмотрели на это с точки зрения инсталляции большой и использования природных форм для этой инсталляции. И этот художник, это Роберт Смитсон. Собственно, он изучал энтропию. И причем даже можно вот процитировать. Энтропия, которая согласно второму закону Ньютона, второму закону термодинамики, прошу прощения, второму закону описывает постепенное уничтожение любой системы. Вообще у него такое глубокое исследование именно природных форм. Это один из, да, вот такой у него. Он создавал, то есть вы посмотрите, насколько разное искусство, и он создавал вот такие, вот здесь лучше фотография, вот такие природные формы, и смотрел на то, как они со временем исчезают. То есть, по сути, его центром его исследования это была и экологическая повестка, и, собственно, изменение мест под действием природных и других техногенных условий. Вот, например, такая работа, где он сохранял песок из определенного места. И
вот здесь он оставлял зеркала в природе и смотрел, как они меняются, то есть как они разрушаются, как природа разрушает какие-то простые объекты. То есть, по сути, вот смотрите, если человек хочет рассказывать про то, что его волнует, да, как художника, и его внутреннее состояние, то есть вот он ходит и представляет, боже, вся цивилизация разрушает природу, или природа разрушает цивилизацию, что из них друг на друга влияет, как это показать, как это на картине, например, показать, я вот не знаю. То есть для этого он уже выходит за рамки живописи, за рамки скульптуры и создает инсталляции, в которых он исследует со временем, собственно, вот эти изменения природные. Вот. Есть такая цитата, я ее выписала, очень интересная его. Вместо того, чтобы заставить нас помнить прошлое, как старые памятники, новые памятники, кажется, заставляют нас забывать будущее. То есть, представляете глубину исследования внутренних мыслей человека? То есть, художник об этом думает, мысль первична, и уже ищет способы создания этого, передачи этого другим людям. И сейчас мы, подходя к этому, запишем очень важную, наверное, самую важную мысль этого эфира и вообще этих эфиров. Что такое современное искусство, по сути? Если таким одним словом, ну, таким кратким, да, то у нас получается современное искусство. Эта цитата не моя, она встречается во многих интерпретациях разных, но я ее сформулирую тоже по-своему. То есть, по сути, это самая острая, точная метафора для передачи, ну, того же самого, да, чувств, смыслов, посылов и так далее. То есть, по сути, мы ищем свою собственную метафору для того, чтобы передать какое-то ощущение или нашу мысль, которую мы доносим. То есть, по сути, в данном случае, да, у нас здесь мы оставим это. Да, у нас Смитсон, да, хотел донести мысль о разрушении, о влиянии двух и природы на человека, и человека на природу. И он соединял эти моменты и смотрел, с какой скоростью сделанные человеком, созданные природные даже какие-то формы будут неестественным образом уничтожаться, разрушаться. Кто в этом споре, как говорится, выиграет? И представляете, вот эта глубокая его мысль, как ее по-другому раскрыть. Он искал свою метафору. И вот эта метафора, и здесь я очень хочу подчеркнуть, да, и вот этот вот опять, как мы с вами в первом уроке говорили, что уровень вашего послания будет зависеть от ваших культурного опыта, вашего развития, ваших знаний и так далее. И вот здесь тоже уровень метафоры будет напрямую зависеть от вашего образования, образа мысли и прочее. Именно поэтому часто современное искусство непонятно всем. Да? Потому что, действительно, к сожалению, не большая часть населения планеты с высшим образованием, возможно. И, возможно, они не задаются такими вопросами, здесь нет ничего плохого, просто, понятнее будут образы мимезиса. То, что вижу, то и пою. А когда я там переживаю на тему экоповестки, например, то моя метафора, она не будет понятна другим, потому что, возможно, они этими вопросами не задавались никогда в жизни. И в этом нет ничего плохого, просто это для разных людей, и для разных людей разные послания. Мы же понимаем, то есть есть разная литература, есть разное кино, есть разные вообще вещи, они подходят к разным категориям слушателей, смотрителей и так далее.
Вот и все. И здесь, в данном случае, чем больше вы изучаете, тем сложнее вы можете метафору создать. То есть как раз тот вопрос, который мне задавали, я его уже сегодня говорила, я его повторю, что эмоции я чувствую, чувства какие-то происходят, но почему-то в ответ дальше что-то банальное в голове приходит и клишированное. Вот тут есть всегда вам в помощь. То есть это всегда изучение. И чем мы занимались в прошлой с вами лекции, это изучение, да, изучение современников, работающих в этой теме, изучение этой темы глубже, да, раскрытие себя, описание своих чувств по этому поводу и так далее. Без него, ну, придумать более сложную метафору, ну, будет как бы тавтология такая сложнее, да, поэтому... Идем дальше. И очень-очень, поэтому это нам важно сейчас. Одна из художниц, японская художница, которая мне очень нравится, Тихару Сиота. Она до сих пор на венецианских биеннале, вот было биеннале, по-моему, в 2015 году, у нее работы, потрясающие работы. И она как раз очень хорошо пишет. Я вам показываю разное сегодня, чтобы вы понимали, что что-то вам подойдет, что-то не подойдет, что-то понравится, что-то не понравится. Собственно, она как раз пишет о том, что она изучала живопись сначала. Я покажу ее работы, да, а потом поняла, что вот ей нужно передать это как-то в объеме, и для нее вот эти линии карандашного штриха, они и стали вот этими линиями ниток, которые возникают в пространстве. И если смотреть ее творчество, то черные нитки – это про какие-то общественные вопросы, а красные нитки – это про личные моменты. И вот, собственно, посмотрите, вот такие какие-то личные моменты с ботинками, да. Вы можете про каждую работу почитать отдельно, можете прочувствовать. Это вся детская, да, практически вся детская обувь, есть и взрослая, но вот как будто бы связана единой нитью. Вот мне очень нравится, да, такая с письменным столом и огромным количеством разлетающихся листов бумаги, и она как будто бы вот этот миг останавливает через метафору взаимодействия и вот этих нитей, связывающих, возможно, очень многие элементы в этой жизни, да, такого штриха, она создает, по сути, объемную графическую работу, в которой и передает свое послание. Вот такое, например. Я не хочу объяснять смысл каждой работы, вы можете почувствовать что-то свое, но вот у нее довольно, как мне кажется, такое среди художников, работающих в инсталляции, такое понятное большей части людей искусство. То есть вот это ее такая связь между объектами. И темы, которые она изучает, давайте здесь запишем, да, то есть вот мы, опять же, мы каждому художнику пишем, что он не просто так захотел, пошел, какую-то там штучку сделал, а то, что вот он изучает. То есть она изучает темы прошлое, забвение, воспоминания, ощущения. Вот как, например, передать, вот если мы хотим, я хочу передать, да, тему забвения. Какие образы вам приходят в голову? Да? Вот подумайте. Я сейчас, это же нет ответов, да, правильных. Вот именно ваш ответ в вашей голове и будет вашим личным творчеством. Но вот она, допустим, эту тему раскрыла таким образом. То есть, да, мы понимаем прошлое, забвение, воспоминания. И вот с этим, через такой медиум она показывает. Вот эта работа как раз была в 2015 году на Венецианском биеннале. Очень мне нравится. Такие бесконечное количество ключей и лодки. То есть, знаете, такая метафора реки Стикс и ключей как каких-то... Ну, это мое, опять же, да, сейчас...
ощущение как каких-то возможностей, открытия каких-то дверей, и в конце концов, да, сколько мы их за жизнь проходим, и в конце концов вот такая лодка, возможно, нас ждет, то есть некое забвение, некая память. И вот она эту тему изучает и раскрывает через, просто здесь очень все хорошо видно, какого размера и как люди ходят внутри этого, это более сложные состояния, то есть уже через живопись, допустим, художник это передать не может или не хочет, скажем так, и ищет для этого другие медиумы. Как мы с вами уже поняли, да, это скульптура. Мы сейчас идем с вами, смотрим инсталляцию и перейдем к перформансам сейчас. Перейдем к перформансам, может быть, немножко сложно. Сейчас я секундочку налью себе воды. Пишите вопросы как раз. Так, вот я и вернулась, потому что горло. Итак, это мы с вами третье, да, то есть это тоже третье. И у нас четвертое – это перформанс. И это, наверное, такое обычно все, это тоже мифы такие, хочется, конечно, вот эту необразованность, я бы так сказала, невежественность даже убирать. И я надеюсь, и, собственно, и суть моих лекций сказать, что с нами все хорошо, и в наших руках научиться, в наших руках изучать, вся информация мира уже есть вокруг нас. И именно невежественность, она и рождает вот эти страхи и агрессию очень часто. А в искусстве, на самом деле, чего-то такого прям плохого, ну, его просто минимально. И опять же, стоит помнить, что не все то, что показывают вокруг нас, войдет в историю искусств. Так же, как не все художники из прошлого, которые вообще были, остались самые лучшие, остались самые важные, остались самые несущие... Кстати, кто остался, да? Несущие срез эпохи. Вот те и остались. Да, теперь понятно, почему не понимаю многое. Нужно просто изучать посылы. Конечно, на самом деле я на протяжении 3 лекций, вот сейчас 3, да, как раз вам и хотела донести. Неужели даже в академическом, классическом искусстве, если это историзмы, то без посыла, то есть без истории понятно про что? Княжна Тараканова, понятно про что? Почему эта женщина прижалась, там на нее крысы ползут? Ну, так скажем, бытовым языком, да, сейчас говорю, не совсем. Пока мы не прочитаем, про что эта история, мы не поймем глубину этой истории. Да? Пока мы не поймем, почему боярня Морозова и что-то вообще на картине происходит, мы не поймем глубину этой истории. То есть мы считаем, что, ну да, там понятно то, что там люди изображены, но не более того. Почему-то мы думаем, что если нам понятно, что люди, то да, остальное нам понятно. Но это не так. То есть как бы посылы всегда во все времена, они нужны. То есть смыслы, да, исторические. Мы здесь об этом с вами говорили. Да, есть искусство, которое... Мимезис, где у нас подражание действительности, мы видим пейзажи, тут все более понятно. Дальше у нас есть контекст, который уже имеет историю, сюжет, и там уже без прочтения ничего не понятно. Ну или понятно, потому что мы в школе это учили. Ну а возьмите какие-нибудь картины, которые вы в школе не изучали, и тогда не будет понятно. А дальше, тем более, надо читать и просвещаться. То есть это нормально, когда скучно работать в плоскости и начинаешь идти к другим видам изображения, то я думаю, что что-то со мной не так. Конечно, нормально. Ну, вы сами найдите примеры. Поэтому в чем суть моих лекций? Вот опять еще раз вернемся. Я показываю вам 3-4 примера и прошу вас найти свои, чтобы не я вам эти примеры, вы можете не верить мне, найдите свои примеры сами, я хочу научить вас изучать.
самостоятельно, чтобы на примерах тех художников, чьи эмоции вам откликаются, чьи приемы вам откликаются, вы учились анализировать и понимать, что и они изучали, и у них были серии, и они погружались так глубоко, и у них были разные темы изучения, и они брали не только один медиум. То есть мы сегодня уже с вами смотрели и Дега в 19 веке, и Пикассо, и Врубель, да, и здесь уже мы идем более современным, но у всех были изучения в различных медиумах. Спасибо, Настя, что пробудила во мне этот интерес. Я очень рада. Мы просто легче всего, я же говорю, легче всего сказать «не понимаю» и уйти. Ну, тогда и как бы и сидим, не понимаем. Но мир чудесный, мир удивительный, и чем больше мы изучаем, тем более понятным какие-то вещи нам становятся. Ну и тем больше мы видим, сколько непонятных вещей для нас есть. Ну и это такой бесконечный процесс изучения. Перейдем к перформансу. Перформанс, да, является еще одним из способов. Вот когда ваша мысль, опять, вот что произошло? Так, что произошло? Я маркер потеряла. Значит, что произошло? Ваша мысль, вот здесь вот инсталляция, да, и вот здесь вот скульптура. То есть ваша мысль вышла за рамки возможной передачи на холсте или возможной передачи скульптуры, или вы не хотите. Я хочу вас познакомить с разными художниками. Опять же, перформанс сложная, одна из сложных тем, потому что когда начинают говорить об этом, сразу какой-то, ну, есть среди перформансов трэш, есть. Вообще абсолютно есть. Но как трэш есть среди любого искусства, опять же, повторюсь, останется только то, что останется в истории. То, что имеет исторический контекст, то, что имеет важность для эпохи, да, какой бы хорошим, плохим, нравится вам, не нравится, оно останется, потому что это срез времени. Поэтому те художники, которые работают вот с этим, они, да, всегда где-то на острие времени. Значит, но перформанс может быть разный. Один из моих любимых художников, да, Трейси Эмин является, Трейси Эмин, работающий в этом направлении. Вот. И мы сейчас с вами рассмотрим две ее работы. Одна работа «Все, с кем я спала», и «Неделя депрессии». Темы, которые она изучает, это близость, интимность, да, смерть и секс. Ну, как бы вот это более провокационно, как кажется многим, тем не менее. Здесь... Тем не менее, чтобы вы понимали, что Трейси Эмин, она, собственно, вообще у нее тяжелая жизнь, она победила рак. Вот, она стала, очень много именитых у нее премий, она стала членом Королевской академии художеств, стала командором ордена Британской империи, то есть это очень известная художница. И давайте посмотрим, откройте свое сердце. Сейчас я прошу лишь об одном. Представьте, что все искусство – это, по сути, любовь. Даже как бы… Сейчас, может быть, такие, знаете, кто-то скажет, ой, какие-то нафталиновые песни она запела. Дело не в этом. Дело просто в том, что когда мы сразу с агрессией, так ничего нам не открывается. Это, представьте, вот мы какую-то красивую книжку, а там что-то может быть важное, а мы ее ногой пнули. Да? Попробуйте для начала ее прочитать, возможно, вам понравится, и сделать выводы после. Сразу не бежать и не пугаться. И вот это, собственно, одна из... Вообще Трейси Эмин, она работала с такими, как Дейминг Хёрст, это вообще молодые британские художники, это целый огромнейший пласт информации, очень крутой, возможно, когда-нибудь я про них расскажу. Но... И это, собственно, палатка, в которой которая как раз и называется «Все, с кем я спала». И она вызвала бурный резонанс. Вы видите, как бы, какие года, это вот года, за которые она собирала. И там были написаны имена внутри
ее там близких людей, тех мужчин, которых она любила, и даже родственников и не родившихся детей. Собственно, всех, кто через постель, через кровать, но не через только какой-то непосредственный любовный акт, да, а через вот эту нежную соприкосновение, с кем она разделяла это важное и интимное пространство для себя. И тогда это было революционно, потому что для России много и сейчас, но это уже является историческим таким моментом, поэтому я о нем рассказываю. То есть как вот передать вот этот вот момент интимной близости, который каждый из нас проживает, не знаю, мне кажется, в своей постели, самый близкий, там, где мы самые уязвимые, там, где мы самые открытые. И вот это, да, тут и как бы какие-то болезненные моменты, я понимаю, что вскрываются совершенно разные формы, смотря на это, у кого-то какие-то там травмы внутренние, у кого-то что-то, но по сути, что делает искусство, вскрывает эмоции. Вот. И есть еще такая, собственно, она работает, у нее инсталляция и перформанс, да, это вот такой пограничный. И здесь эта инсталляция, собственно, она называется, да, здесь, скажем так, инсталляция, поэтому я немножко, и то, давайте так. Собственно, неделя депрессии. И это была инсталляция продана, естественно. По сути, она хотела показать вот то состояние, когда человек лежит в депрессии, да, тут можно разглядывать, и тут накидано все, да, там какие-то зубные пасты, сигареты, алкоголь, какие-то салфетки, что-то еще. То есть мы можем по этой составляющей просмотреть чувства, которые испытывает человек в состоянии депрессии, просто увидев эту кровать. И, по сути, многие люди, у которых табуировано это, они сразу скажут: фу, нам не надо такое показывать, все, как правило, как раз, значит, там болезненное место, потому что мы на самом деле очень часто, это имеет место быть. Искусство вообще на вас не набрасывается, вы не, это просто некая картинка. Очень важно разделять свои чувства и те, которые возникают при просмотре чего-то. Но очень многие из нас переживали как минимум, возможно, не неделю депрессии, но неделю болезни, я думаю, точно. И в этом сложном состоянии мы понимаем, то есть она не показала человеку, вот если мы говорим какую-то депрессию или болезнь, как мы можем это нарисовать? Мы нарисуем, не знаю, человека там сокрушающегося. Это одно. Она взяла и за счет инсталляции показала просто кровать. И все. И всем все понятно. И всем ясны все чувства, которые здесь. Вот это как раз то и про что мы здесь говорим. Так. Да. Огромное поле для самостоятельного изучения. А как понять, что не ошибаешься в выводах? Читать. Абсолютно верно. Читать, изучать, читать. Как я и говорю, не надо верить мне здесь. Вы прочитайте 50 источников, из них вы найдете выборку, если вдруг, да, то есть вот эта возможность анализировать, критическое мышление в данное время, это просто базис выживания. Потому что много всякой ерунды. Я стараюсь вам давать максимально то, что я действительно за весь свой опыт в качественных источниках нашла. Но, тем не менее, вы все равно можете искать свое и не опираться только на одного человека или на одно мнение. Вот и все. Настя, вы мой проводник в мир искусства, хотя всегда изучала, но сейчас даже любимого Сезанна смотрю по-иному. Благодарю. Я очень рада. Это, правда, очень-очень очень важно. Да. Итак, кто у меня там дальше? Вот, собственно, и Трейси Эмин, чтобы вы представляли, что просто все представляют сразу, знаете, какую-то, часто, я поэтому часто показываю художников. Обычная, такая, скажем, понятная женщина, взрослая. То есть, все почему-то думают, что какие-то современные художники, они там, не знаю, с пирсингом все татуированные и какие-то, там, не знаю, не такие.
Но это не так. Все мы люди. И мы испытываем какие-то эмоции, чувства, мы проживаем что-то. И это, возможно, кому-то еще откликнется. Мы создаем свои работы, чтобы найти тех, для кого это тоже важно. То есть то, о чем мы думаем, тоже важно. Это такой способ коммуникации и нахождения единомышленников. Да, к сожалению, единомышленников может быть мало. Да, к сожалению, когда вы, чем сложнее вы думаете, тем меньше людей могут вас понять. Но тем не менее, если мы будем просто жить в ожидании того, что нас примут все на свете, к сожалению, не примут. Это тоже очень искажение большое. Поэтому... Но это уже не тема нашей сегодняшней дискуссии. Так, ну и я не могу, конечно же, здесь я рано перформанс написала, поэтому давайте все-таки... Давайте мы все-таки вот здесь уже его напишем, прошу прощения. Я тоже человек, я иногда промахиваюсь, иногда задумываюсь, и это нормально. Значит, и я не могу... здесь не вспомнить Марину Абрамович. Конечно, она один из самых известных перформеров. И я просто хочу, чтобы мы сейчас посмотрим несколько отношения со временем. У нас... и энергию покоя. Вообще у нее очень много перформансов, совершенно разных, современных. Но я хочу посмотреть те, которые она делала с Улаем. Улай или Уве Лайсипен. Это ее любимый человек, которым она состояла в отношениях какое-то время. И, собственно, что они и изучали. Ее перформансы были связаны, ну, скажем так, с отношениями, да, с отношениями. Вот как раз здесь это отношения со временем. И в этом перформансе мы видим, что если он наклонит голову, то ей придется задрать и терпеть, например, расслабленное состояние его будет в более сложном состоянии ее. То есть мы можем как бы кем-то, скажем так, в отношениях, да, чтобы легче стало партнеру, да, мы можем пожертвовать как бы на какое-то время. Либо он, да, либо, возможно, тогда быть равноправными и держать голову вот так. Но в расслабленном состоянии, да, получится. То есть вот, возможно, не все в этом так. Да? Это один из способов изучения этой темы. Отношения – это сложное. Как мы это нарисуем? Ну, я не знаю как. Как это в перформансе? Вот так. Это энергия покоя. На протяжении 1,5 минут возведенный лук, собственно, Улай держал около Марины. И это про доверие, да? Про то, что она не отклоняется. Он направлен ей в сердце. Это жесткий перформанс, абсолютно. Но про доверие партнеру. Что ты доверяешь, что твоя жизнь в его руках, по сути. И вот этот вот момент с доверием. Как это изобразить? Ну, наверное, сложно. Возможно, но сложно. Как это в скульптуре? Возможно, но сложно. Представляете, какой сложно сочиненный момент вот в этом находится. Вообще хочу про их историю немножко рассказать, про их любовную историю. У них был еще перформанс «Великая китайская стена». Они должны были встретиться, каждый будет идти с разных концов, и они должны были встретиться посередине. 8 лет они согласовывали этот перформанс с правительством Китая. И к тому моменту их отношения уже, к сожалению, закончились. И представляете, какая, ну, не знаю, ирония жизни или что-то такое очень, что они провели этот перформанс, но они встретились, это должно было быть перед их как бы свадьбой, ну, то есть союз. Но они встретились там на середине этой стены, чтобы расстаться. И на протяжении долгого времени они не виделись. И у
Марины Абрамович был перформанс наедине с художником, один из известных, когда она сидела, и любой человек мог подойти и сесть напротив нее, и ну, она молчала, и просто смотреть ей в глаза, вот это взаимодействие. И я не знаю, было это срежиссировано или нет, было это так или нет, возможно, да, но на эту встречу через 20 почти лет пришел Улай. Да, и вот есть этот кадр, где сидит, ну, и вы представляете, какая гамма чувств вообще через перформанс может передаваться. Какая сильная, сложная. Я не хочу вас долго в это нагружать, если вы захотите посмотреть, вы обязательно посмотрите, но я даже не представляю, что она чувствовала в этот момент, когда они не виделись столько времени и вновь встретились. Вот. Поэтому иногда чувства и эмоции, они такие сложные, что в одном как бы просто не хватает одного материала или медиума, чтобы это передать. И мне хочется дальше еще продолжить. Действительно, перформансы бывают разные, и мне хочется завершить перформанс еще, да, вот эту тему про перформанс художницей такой, как Тара Сапкофер. Этот перформанс был в 2013 году, и здесь у нас проблема чрезмерного потребления. Проблема чрезмерного потребления. В этом перформансе участвовала Мила Йовович, которая на протяжении 6 часов сидела в стеклянном кубе. И, ну, то есть это этот куб, он символизировал маленькую квартирку, в котором ей было разрешено, ну, собственно, она заказывала всякие предметы, ну, сейчас вот на Озоне, да, скажем так, через службы доставки. И ей привозили эти коробки. Вот они здесь. И вначале ей было весело распаковывать эти коробки, она там распаковывала, все это видели люди снаружи, но в какой-то момент коробок стало так много, что, в принципе, перформанс закончился, когда она сказала, что, пожалуй, хватит, мне вообще столько не нужно. И это как раз вот эта проблема перепотребления, что мы заказываем что-то, я думаю, чтобы получить определенное удовольствие, да, удовольствие от, ну, вот этого процесса. Но когда это все к нам приходит, то удовольствие, оно заканчивается через, там, не знаю, 3 секунды мы распаковали, и все, как ребенок и детский подарок, да, вот под новогодней елкой часто. И часто большая часть из этих вещей нам не нужны. И в итоге оказалось так, что вот в этой 6-метровой комнате самой Миле, да, вот места уже не осталось. То есть она заполнила всю эту комнату вот этими коробками, и коробки, по сути, ну, съели вот это наше и свободное пространство, и психологическое пространство. То есть, по сути, это вот такая проблема. Вот теперь я хочу, чтобы вы подумали, и это как раз будет такой важным моментом. Мы постепенно идем к завершению, но еще не все. Значит, вот в этом перформансе, да, поднимается проблема чрезмерного потребления. Она сложная, да, вот эта проблематика, она действительно непростая. Как ее можно еще раскрыть? Да? Ну вот. Опять же, возможно, но возможно раскрыть через какой-то, может быть, объемные формы, там, показать кучу мусора какую-то в объеме и так далее. Я просто сейчас накидываю идеи, и в этом и заключается концепция, к которой мы перейдем и в 4-й серии. То есть следующая серия у нас будет заключаться в том, что мы сделаем связку вашу личную между всеми первыми составляющими до последних. Но для этого нам надо хоть что-то было изучить, чтобы связку какую-то делать. И чтобы она была именно ваша, а не моя, не выданная мной. Значит, близость, интимность, да, прошлое, забвение, воспоминания, ощущения, энтропия, да, эко-повестка мы можем здесь тоже сказать, воздействие цвета на эмоциональное состояние, объем и форма, народный эпос, тоже, да, женские образы, движения. Вы видите, сколько тем мы с вами выбрали,
каких важных тем мы с вами выбрали? Уже через картины, через художников. И когда мне задают вопрос, а я не знаю, что мне изучать, что я чувствую, ну тут есть всегда. Первое – это обратиться к себе. Второе – это посмотреть, возможно, на эту тему кто-то уже что-то сопоставлял, что-то уже создавал, и как он это делал, и, возможно, как раз исключить повторения, да, чтобы их было меньше. Давайте мы с вами как раз теперь перейдем. Вот у нас была такая с прошлого урока, да, вопросы себе как художнику надо задавать регулярно. И вот мы тут писали, что для меня важно, когда я выбираю сюжет для работы. Первое, это были эмоции и чувства. И вы писали, какие вы сами пишете, какие. Дальше здесь еще можно добавить, что для меня важно, что вам нравится, что я люблю, да? Не кто-то другой, а что я люблю. И вот здесь вот, да, еще у нас смыслы, идеи, посылы. То есть, по сути, что меня беспокоит, о чем я думаю. Ну, то есть, если вас ничего в этой жизни не беспокоит, вы ни о чем не думаете, то, ну, и рассказывать вам не о чем, правильно? Во все времена, скажем так, литературы, хорошего кино, это всегда какое-то содержание. Вы же сами знаете, вы пошли на кино, там нет содержания, вы сказали, боже, я это смотреть, зачем я потратил 2 часа своего времени, да? Вот, чем ваш выше, опять же, уровень изучения какой-то темы, тем сложнее вопросы, которые вы себе задаете. Это нормально. То есть мы с вами сказали, что с нами все нормально. Это база. Дальше. Возможно, для вас важно что-то только в этом ключе. Возможно, для вас важно что-то только в этом ключе. Возможно, для вас важно все из этого. Да? Но вот это... Первое, когда вы отвечаете на эти вопросы, это для вашего секретного блокнота, то есть, да, у нас здесь, добавить ответы на эти вопросы. И вы тогда будете понимать, о чем я думаю. Меня беспокоит, не знаю, эко-повестка просто очень простой пример. Да? Хорошо, меня беспокоит отношения между мужчиной и женщиной. Меня беспокоит тема телесности и принятия своего тела. Она очень, кстати, актуальная, да. Меня беспокоит, ну, кого-то политическая, да, там проблематика. И вот мы сейчас давайте с вами запишем примеры, да. То есть мы вот здесь, как я могу это передать, да, ваши эмоции и чувства, через что. И мы вот сюда, да, запишем, это будет отдельным таким. То есть какой у нас может быть смысл, да, идея, посыл. Это примеры содержания, примеры вашего их может быть больше. То есть это та проблематика, не проблема, а проблематика, это другое, которую вы изучаете. Проблематика – это, как правило, то, что несколько аспектов в себе соединяет. Вы изучаете. Вот давайте прямо и начнем. То есть мы можем выписать тех, кто сегодня был. Изучают движение. Да? Вы можете его изучать по-другому. Это тоже тема движения. Тема народного эпоса. Народные, да, эпосы, мифы. До сих пор художники изучают вот эту тему национальных особенностей. Да? Мы смотрели с вами даже Амоа Кобуафу, да, который изучает через свои картины национальные особенности. Потом, что у нас здесь может быть, да? Объемы, форма в минимализме. Это тоже изучение, различные формы. Это часто архитектурная, дизайнерская и так далее тема. Что еще, да? Воздействие цвета. То есть мы с вами просто взяли других художников, которые я сегодня разбирала, и посмотрели их темы, да? Энтропия. Что дальше у нас? Прошлое. Воспоминания.
Да, тему близости, интимность, там, смерть, возможно. Я не буду здесь все писать, да, я просто отношения, да, эко-проблемы, чрезмерное потребление. Давайте я еще вам тут еще что-нибудь. Память. Тема памяти, вообще тема через книги, через различные отсылки к историческим аспектам, которые важно помнить, преемственность поколений и так далее. Она очень актуальна, кстати, даже на современных выставках сейчас я вижу эту тему, раскрывается художниками очень по-разному. Да? Одиночество тоже очень такое. То есть это может быть, там, не знаю, единство и множественность. То есть это расслоение людей и объединение, это ту тему, которую я изучаю. Какие-то социально-политические. Вы представляете, сколько их? Идр. Мы с вами на следующей лекции будем это все как бы сводить в одно. И вот здесь, да, как я могу это передать? То есть ваше видение, если мы говорили про эмоции и чувства, это самое основное. Самое основное – это не просто определить эмоции, а именно как я могу это передать, анализ. Да? Это вот один у нас аспект. То есть что для меня важно? Дальше мы берем как раз... Так, это я уже тут писала, значит, мне нужна какая-то свободная страничка. Значит, как я могу это передать? Дальше у нас, да, продолжается. То есть, если это смысл, идея, давайте идея. Вот какая ваша идея, да, возможно, важная, о которой вы думаете, о которой вы переживаете. Она может быть разная, может быть что-то из этого списка, может быть что-то еще, да. И вы думаете, изучая, да, чтобы ее как-то презентовать, то есть мы ее можем передать через что? Мы можем это передать через живопись, да? Через скульптуру, через, как мы с вами уже, да, инсталляция. То есть сначала нужно эту идею определить, конечно же. Я за вас ее не определю. Там, может быть, все что угодно. Перформанс даже. Ну, с перформансом, понятно, сложно, но вы можете через аудио, например, ваша тема, не знаю, тишины и одиночества. Я вам сейчас накидаю идеи из разряда. Запишите, не знаю, аудио из леса. И у вас будет, и вы будете на выставке давать наушники и слушать... человеку вот это состояние, которое он не испытывает среди города, да, он послушает звуки природы. Если еще у вас к этому будет целый живописный концепт и так далее, то это будет целый проект, посвященный теме, который вы раскроете через даже аудио, да, аудио, видео, цифровое, все вот, что я там писала до этого, да, вот такой большой-большой список у нас был, вот. Вот через это можно уже и передавать. Понятно, что у нас много, поэтому мы с вами шли постепенно, чтобы у нас вот эта сложная информация, она усваивалась как-то. Да? Вот. Но самое важное, это то, что вот у нас остается вот это с вами, вот эта страничка нам важна, вот это для понимания схемы и вот это вот база. Да? По сути, что у нас должно с вами сейчас сформироваться за три занятия, да, за 3 занятия в вашем личном блокноте. То есть первое, что вы определяете как раз. То есть вы определили для вас, какие эмоции и чувства вас волнуют. Они разные, не всех волнуют радостные. Мы уже поняли, они большой спектр. То есть ваши, да, то есть мои эмоции и чувства. Написали. Дальше. Что я люблю? Да, там. Давайте здесь. Что мне нравится? Что я люблю? Написали. Какие, да, что меня беспокоит?
Какие мысли, о чем я думаю. Беспокоит, ну, в хорошем контексте. Ну, как бы. Если вас ничего не зажигает, то пока, значит, рано. Сосредоточьтесь на одном. С вами все нормально. Вы можете не брать все. У кого-то много сразу всего, да? Дальше что мы делаем, да? На анализе других художников. Это вот такой вот полезный, да? То есть здесь у нас другие художники. То есть это что у нас? Насмотренность. Насмотренность та самая. То есть через других художников. Она нужна не для того, чтобы вы своровывали оттуда. Она нужна для того, чтобы вы брали оттуда приемы, понимали, как их использовать, и, возможно, модифицировали в своем творчестве. И чтобы не было повторений. То есть через других художников, какие приемы используют для передачи вот этого всего. Передачи зрителю. То есть вот этого, да? Сложно, но нужно. Вот. И дальше мы с вами будем уже смотреть, как вы это будете применять в личной стратегии. Это что у нас будет в 4-м с вами уроке. То есть здесь дальше у вас, как я буду использовать это в своем творчестве. То есть первое, творчестве, я хотела сохранить уже все. Первое – это вы, да? Второе – через насмотренность. Насмотренность необходима, это культура, да? Это культура, опыт изучения. А это уже, да, это уже такой шаг к зрителю. То есть как вы это используете для того, чтобы донести вашу мысль вот отсюда – через ваш опыт, через культурный какой-то феномен изучения, насмотренность, понимание, как это уже было, как это есть сейчас и так далее. Но без вашей базы здесь ничего не будет. Если вы ничего не чувствуете, если вы сейчас не готовы, возможно, отложите это. Но в любом случае я верю в то, что любые люди что-то чувствуют. Да? Бывает чувство заблокирования, бывает что-то любят, и что-то их беспокоит, и о чем-то они думают. Вот. И как вы это доносите зрителю? Вот такая наша схема. И ДЗ в этот раз, оно будет тоже небольшое. Да, и будет оно касаться того же самого, чтобы вот мы здесь посмотрели, то есть посмотреть, да, ДЗ, найти, то есть определить, да, определить список вопросов, которые вас как человека волнуют, давайте не беспокоят, волнуют, о чем вы думаете. Что может стать идеей? Как правило, это очень близко. Если вас это волнует, значит, там есть энергия, есть сила, вы об этом думаете, это вас заряжает отчасти, и вы тогда понимаете, что из этого, да, может стать идеей для проекта и исследования. Дальше, да, у нас следующее, это важно, да, найти художников. Давайте сначала просто найти художника из области, хотя нет, давайте пусть будет сразу так. Найти художника, который изучает что-то похожее. Похожую тему. Вы можете найти еще кого-то, можете найти несколько. Посмотреть, проанализировать. Как он это делает. И, возможно, здесь предложить свои варианты решения. Надо думать, начать думать. Думать.
предложить свои варианты решения. То есть получится, что таким образом мы что с вами здесь выстраиваем? Через вот эти вот моменты мы выстраиваем с вами определенную стратегию развития. При этом, смотрите, если вы хотите работать в академизме, вы ничего не теряете. Вы просто можете исключить вот этот вот вопрос. Вы просто те же эмоции и чувства, как художники это применяют, используют, какие интересные приемы я могу из этого почерпнуть, через какие темы я могу это раскрыть, а как я это хочу. Основываясь на чем-то или уже собственное. Просто насмотренность, культура, изучение очень помогают понимать, что мы вообще не одни в этом мире. И предложить какие-то свои варианты. И вот когда вы предложите свои варианты, у вас будет очерчен проект. Проект, который, возможно, станет дальше вашим выставочным проектом. Мы с вами к этому и движемся. То есть мы не движемся к тому, чтобы мы потом бросили все это. А для того, чтобы вот через это вы, по сути, выстраивали свой личный творческий проект, который дальше мы будем говорить с вами о выставках, будем говорить о портфолио художника, будем говорить о том, как это упаковать красиво. Но в первую очередь вот здесь вы. Что вы чувствуете? Что вас беспокоит? Что вы любите? Что вы в этом мире вообще хотите передать? Как вы... Вот это вот. Это очень важно. Без этого это прям база. Без этого, ну а как мы, о чем мы будем говорить? Ни о чем. Так что вот такое ДЗ. И здесь художник современного искусства, чтобы не было. Современного искусства. Давайте так, 20-й, 20-й, 19-й, конец. Ну, давайте, ладно. Давайте 20 век, не раньше. 20 век. А то, я знаю, в импрессионистов мы сразу залезем, там это, конечно, прекрасно для обогащения, но давайте уже немножко жить в свое время. Я просто хотела вам привести пример, я сейчас его переведу, когда чуть-чуть переключимся на меня. Сейчас прочитаю ваши вопросы, которые есть. Так, если они есть и были. Так, пишите свои вопросы. Очень полезная лекция, у меня все полезные. Вообще без зазрения совести это говорю. Очень актуальная тема. Настя, после такого сезона у многих будет скачок в развитии. Конечно, я же очень хочу. У меня так точно. Благодарю, задание делаю для себя. Это прекрасно. Я очень хочу, чтобы у вас был скачок. Слушайте, уже все научились технически очень многому. Если мы не будем что-то вкладывать в это творчество, но оно так и будет пустым и ничего, никакой пользы даже окружающим не принесет. Вообще смысл, не знаю, работы творца, наверное, он в том, чтобы это еще кому-то откликалось, приносило. Ну, помимо самотерапии. Так. Читаю, сейчас смотрю. Серия не равно проект. Конечно, серию живописных работ надо подкрепить, абсолютно, да, аудио и так далее, и так далее. То есть серия – это больше про… можно оставаться в серии, можно, я же говорю, здесь нету такого, можно оставаться в серии и быть… в современности. Но для этого нам нужно какие аспекты? Чтобы это было актуально на текущее время, да, то есть это определенные направления, то есть то, что мы уже писали. Но, как правило, проект – это уже… Тогда вы уже гораздо больше попадаете. Да, вот здесь мы. То есть это у нас время, проблематика в течение этого времени. В определенном контексте. Если вы рисуете академическое и непонятно, если это пейзаж, он что в 19 веке пейзаж, что в 20-м, то оно не отражает проблемы времени текущего, то это будет, да, это будет классическое искусство. И оно прекрасно, просто это не является современным. Ну, то есть вот в этом плане надо понимать, что современное искусство, оно идет в контексте времени. Да? Смысл, содержание, идея, посыл. Часто, как я подчеркнула, часто, не обязательно, не на 100%, но часто использование различных способов для передачи своей более сложной идеи. Да? И по сути, главное, да, что это метафора всегда. Это некая метафора для передачи ваших сложно сочиненных чувств, посылов, смыслов, которые вы хотите. То есть не впрямую. Я хочу рассказать про дерево, там дерево. Да?
Я хочу, не знаю, я исследую экологическую повестку, значит, ну, там впрямую не должно быть, там, не знаю, спиленного дерева. Да? Ну, вот это мы понимаем, это сложно, это самое, наверное, сложное. Но вот это как раз и зависит, уровень вашей метафоры будет напрямую зависеть от вашего образования, образомыслия и так далее. И изучение. Чем больше мы изучаем, тем больше мы можем вот здесь. То есть, если вы ни о чем не думаете, если вы ничего туда не закладываете, если вы не можете придумать метафору, то ваши стихи, условно, да, ваше произведение, оно будет очень простым. То есть, рифмуется, там, не знаю, как какие-нибудь шило-мыло. Вот оно и будет, да. А если вы можете сложную метафору придумать, то это уже поэзия. Вот что-то такое. Так, давайте посмотрим. Ага. Все, ушла в глубокую задумчивость. Это хорошо. Задание делаю пока только по первой лекции. Это максимально интересно и оказалось важным для меня. Прекрасно. Я очень рада. Спасибо, что пишете обратную связь. Я знаю, что многие из вас делают внутри, то есть не показывая все это для себя, но это, тем не менее, это самое главное. Простите. Это ваш, как бы, ваш проект. Так, давайте я переключусь на себя. Так мне будет проще читать. Вот, я как раз, да, отвечаю на ваши вопросы. Все очень понятно, спасибо, понимаю, что я готова, исследую тему отношений между мужчиной и женщиной, понимаю, что это объемные инсталляции, а будет ли эта инсталляция, если она плюс-минус, сейчас, человеческий рост. Вообще, это может быть... Это, понимаете, нету четких границ, да? То есть, скажем так, это может быть скульптурная композиция. Инсталляция – это обычно несколько предметов, но тут тоже очень размытые границы, поэтому вы сами можете раскрывать это по-разному. То есть даже, представьте, это объемное, можно начинать с каких-то простых элементов, но уже думая, да, разными способами, как это интерпретировать, как это показать, почему-то вспоминается «Мужчина и женщина», очень хорошая скульптурная композиция, которая расположена в Батуми, по-моему, в Грузии, да, и вы посмотрите на нее, она из... Забыла, как правильно называется, но там мужчина и женщина из таких вот полосочек, которые раз в день, они движутся друг к другу, и потом они вот так вот, соединяясь, пересекаются и снова разворачиваются. Вот это вот про это. То есть художник за счет вот этого взаимодействия, которое, да, мы не можем 24/7 быть единым целым, но мы вот, и вот он передал эту тему отношений. Вот подумайте, да, то есть вот как можно. Угу. Градация по размерам... Может быть, не знаю, мини-инсталляция на столе, если это там 10 там, предметов. То есть я говорю, это очень размыто, почитайте про это. Конечно же, вам кто-то скажет, я даже больше, чем уверяю, что если вы сделаете размером с дом, и это будет один предмет, вам кто-то скажет, что это инсталляция в каком-то пространстве просто одного предмета, а кто-то скажет, что это скульптурная композиция, и будут спорить очень долго. Поэтому... Если вы пропустили первые 2 лекции, то вы можете найти их в моем телеграм-канале. Он называется абсолютно так же, как здесь. И на моем YouTube-канале тоже он. Вот, так что добро пожаловать. Конечно, переслушаем позже. Да-да-да. Вот. Отлично. Мы сегодня с вами поговорили про современное искусство. И я очень хотела еще привести этот пример, что, к сожалению, почему-то в современном искусстве в нашей стране, ну не только в нашей, это, наверное, такая общая история, но здесь просто я это чувствую остро. Поэтому я и веду эти лекции, чтобы у нас как-то было просвещение. Значит, если музыка, например, она быстро идет, и мы вот в наушниках там все слушаем, то как бы сфера искусства, она почему-то такое ощущение, что на 100 лет замерла. И вот я то, что вам показывала, это же это даже не конец, это середина 20 века, то, что я вам показывала. И я часто привожу пример, когда мне кто-то говорит про то, что, ну это же вот современное, но все такое. Я говорю, хорошо, вот представьте, вы в наушниках слушаете Шаляпина. Да, Шаляпин – это вот начало 20 века. И, по сути,
в одни и те же годы жил Кандинский. Смотря на его картины, многие считают, что это ультрасовременное искусство. Представляете, насколько живописи, развитие культурное очень, опоздало. Мы же не слушаем в наушниках Шаляпина, мы слушаем, вот, попсу, там кто-то рок, кто-то что-то, но то, что происходит сейчас, представляете, на острие времени. А вот как будто бы с искусством получилось так, что все как будто бы подзадержалось. Да? То есть мы уже то, что было 100 лет назад, а для нас до сих пор это вот как будто бы надо изучать, тогда этого разрыва культурного и временного будет меньше. Вот, потому что среди, например, моих друзей, те, кто близко изучает здесь, кто в этой сфере, то тут абсолютно все говорят на одном языке, да, вот в этом, как бы понимая контексты времени. А когда мы, естественно, куда-то едем, там, где люди не изучают историю искусств, то, конечно, для них и Кандинский, и Малевич – это современное искусство. Хотя, на самом деле, уже как бы является, так скажем, историческим пластом, но уже не на острие времени. То есть, скажем, это модерн, но не совсем актуальное. Да? Поэтому не забываем про вот эти вот временные искажения тоже. Поэтому очень важно изучать. Вот мы сегодня, еще раз говорю, вспоминали художников из разных периодов времени, но я даже не останавливалась на последних годах 20 века. Уж я не говорю, мы живем в уже 24-й год 21 века. Представляете, то есть это как бы еще 50 лет назад, грубо говоря, это все существовало. Так, допустим, Трейси Эмин, хорошо, Марина Абрамович в перформансе. Но все равно это достаточно, те, которые я сегодня упоминала, достаточно такого уже глубинного времени. Представляете, какой пласт, и если они кого-то из вас удивили, то представьте, какой пласт неизученный остается. И когда мы это изучаем, то уже по-другому совершенно начинаем смотреть на это и перестаем пугаться. Потому что искусство, оно, да, не все классное, не все понравится, но, по крайней мере, уже не страшно, уже понимаешь, я, чтобы понять, я должен почитать, значит, в каком контексте времени это было создано, какой посыл у автора, что он закладывал, над какой темой исследования он работал, и такой сразу, все, понятно. Со временем, с вашей насмотренностью, начитанностью, так скажем, вам будет понятно, вы будете смотреть на произведение и понимать, какую и о чем какую тему исследовал автор и о чем, как говорится, он хотел сказать. Понимаете, это все будет со временем. Сразу для этого нужно изучать. А искусство нужно изучать абсолютно так же, как и любые направления другие, для того, чтобы понимать и в нем разбираться. Поэтому... Вот, бой, как говорится, невежественности. Вот, и опять же, еще раз хочу сказать, хочется, чтобы больше было открытого сердца, такого, что да, вы не обязаны это любить, но признавать, что это есть, и ориентироваться, и не пугаться, и не бояться, и двигаться, и посмотреть, как вы можете эту тему раскрыть для себя, как вы можете эту тему на следующей лекции, мы с вами будем как раз гулять по этим темам, и смотреть на примерах, я буду какие-то варианты подсказывать, но для того, чтобы вам было легче, и вы бы смогли найти свои ответы, да, вам нужно сделать ДЗ. Но это правда, потому что будет понятно тогда, почему мы там об этом говорим, и будут больше примеров, больше таких объемных раскрытия проектов, высказывания, так скажем. Вот. Надеюсь, что понятно, что за одну лекцию я еще и так попыталась вам это вот все в 3, поэтому, возможно, придется пересматривать. Но это тоже полезно. Вот. Спасибо большое. Так, всем спасибо, что смотрите. Я люблю ваши лекции из Болгарии, спасибо. Да, так. Ну все. Да. Я буду на Арт-Раше в апреле месяце в Гостином дворе. Уже есть, кстати, билеты в продаже, так что приходите. Будет интересно. Буду месяц готовить эту выставку. Тоже это будет, в общем, классно. Так что спасибо, друзья, кто был в эфире. Спасибо всем тем, кто сейчас посмотрел, возможно, вечером. Вот. Самое главное – это
то, что вы чувствуете, ваше творчество, пусть вначале это будет в стол и в секретном блокноте, пусть вначале вы напишите это себе и только для себя. Когда вы будете готовы что-то из этого создавать, поверьте, очень ценное, что-то очень ценное создастся. Просто потому, что оно носит не просто какое-то копирование, оно носит не хайп на там, деньгах в этом, а оно еще носит какое-то содержание, и это содержание, оно как самая большая ценность, я уверена, что откликнется у других людей. Да, не сразу, да, иногда, чтобы найти свою аудиторию, чтобы найти своих людей, надо постараться. Мы часто ждем, что мы будем сидеть на месте, и кто-то нас найдет и полюбит. Но да, иногда нужно двигаться. Возможно, это аудитория не тех близких друзей, с которыми вы общаетесь. Возможно, это аудитория других людей. Сейчас есть соцсети, где можно найти разную аудиторию. Поэтому не сдавайтесь и ищите свою. И я уверена, что именно ваш голос его услышат и прочувствуют. И это будет кому-то важно. Поверьте, сейчас такое время, когда уже не количество важно, а качество. Пусть это будет не так много людей, но они качественно услышат и прочувствуют ваш посыл, вашу идею и ваши чувства, да, через творчество. Вот. Так что всех благодарю, обнимаю, целую. Вот. Так что и до следующей встречи. Все. Пока-пока.